Здравствуйте, смотрите в сегодняшнем выпуске. В Ашхабад прибыл премьер-министр Венгрии. Туркменистан и Пакистан ускорят реализацию проекта газопровода ТАПИ. Туркменская делегация принимает участие в форуме «Формируя будущее» в Казани и другие новости. 8 июня в здании аппарата Халк Маслихаты состоялись переговоры между национальным лидером туркменского народа Гурбангулы Бердымухамедовым и премьер-министром Венгрии Виктором Орбаном, прибывшим в Туркменистан с двухдневным официальным визитом. Отмечая важность предстоящей встречи с президентом Туркменистана Сердаром Бердымухамедовым, по итогам которой будут подписаны двусторонние документы о сотрудничестве в ряде областей, Гурбангулы Бердымухамедов подчеркнул, что туркмено-венгерское партнерство имеет весьма хорошие перспективы для расширения совместной деятельности в политико-дипломатической, торгово-экономической и культурно-гуманитарной сферах. Совместный план по ускоренной реализации проекта газопровода ТАПИ подписали в четверг председатель государственного концерна «Туркменгаз» Максат Бабаев и премьер-министр Исламской Республики Пакистан Миан Мухаммад Шехбаз Шариф. Встреча состоялась в рамках рабочей поездки делегации Туркменистана в Пакистан. Миан Мухаммад Шехбаз Шариф подтвердил поддержку скорейшего завершения проектов газопровода ТАПИ и линии электропередачи ТАП, которые будут играть важную роль в удовлетворении энергетических потребностей Пакистана. В Казани начал работу Международный форум министров образования «Формируя будущее», в котором принимают участие представители отрасли из более чем 20 государств. В ходе мероприятия его участники обсудят роль образования в развитии экономики, доступность качественного образования, работу с детьми и молодежью, детский отдых, обучение русскому языку в других странах. Президент Туркменистана Сердар Бердымухамедов подписал постановление, предписав Агентству транспорта и коммуникации при Кабинете министров обеспечить создание системы электронного информационного обмена электронной товарно-транспортной накладной агентства «Туркмен-Автотранспорт», а также совместно с Министерством Адалат в течение месяца подготовить и представить в Кабинет министров предложение о внесении изменений и дополнений в законодательство Туркменистана, вытекающих из настоящего постановления. Туркменские авиалинии в июне и июле 2023 года выполнят 8 чартерных рейсов по маршруту Ашхабад-Джида-Ашхабад и Ашхабад-Медина-Ашхабад. Паломники из Туркменистана, желающие совершить хадж в Мекку и Медину, будут доставлены в города Саудовской Аравии на воздушных судах Boeing 777-200. Напомним, в этом году управление муфтия Туркменистана планирует отправить в Саудовскую Аравию более 2300 паломников для совершения хаджа. В рамках недели российского кино и анимации, которая пройдет в Туркменистане с 9 по 14 июня в столичных кинотеатрах Ашхабад и Беркарар, планируется показ более 20 картин. Сегодня в кинотеатре Ашхабад состоится торжественное открытие недели российского кино. 11 июня здесь же запланирован праздничный показ ко Дню России. Приглашение на все сеансы можно получить свободно в кассах кинотеатров. Власти штата Нью-Йорк раздадут жителям 1 миллион медицинских респираторов ввиду высокого загрязнения воздуха и появления густого смога из-за пожаров в Канаде. Создавшуюся ситуацию в штате губернатор назвала кризисом в сфере здравоохранения и экологии. 400 тысяч респираторных масок планируется раздать на вокзалах и остановках общественного транспорта Нью-Йорка. Оставшиеся 600 распределят между властями других городов. Ранее представители местных властей рекомендовали жителям не выходить из дома без необходимости и носить защитные маски. Исследователи из Копенгагенского университета на основе изучения 176 здоровых японских долгожителей, проживших более 100 лет, обнаружили, что всех их объединяет определенная смесь бактерий и вирусов в желудке. Она производит совершенно новые молекулы, которые делают их устойчивыми к патогенам. И логика исследователей проста. Раз кишечник долгожителей лучше защищен от инфекции, вероятно, это одна из причин, по которой они живут дольше других. И хотя генетическую предрасположенность людей изменить невозможно, ученые предполагают, что они могут изменить чей-то кишечный биом, включив в него уникальную долгожительскую смесь. Туркменские теннисисты впервые в истории выиграли у команды Узбекистана на продолжающемся в Ашхабаде первенстве Центральной Азии среди юношей и девушек не старше 12 лет. Героями 4-го игрового дня на проходящем в Олимпийском городке турнире стали ашхабадцы Сулейман Худайбердыев, Назар Гельды Амангельдыев, воспитанник Туркменабадской школы тенниса Али Гельдыев. Одержав с общим счетом 3-0 победу над Узбекистаном, юноши Туркменистана поднялись на 2-е место в турнирной таблице. И теперь у них впервые появился шанс выиграть серебряные медали первенства Центральной Азии.
Что же касается женской команды Туркменистана, то она сегодня уступила соперницам из Узбекистана 0-3 и теперь в последний игровой день на турнире поборется с представительницами Таджикистана за бронзовые медали. Туркменистан во второй раз принимает проводимый под эгидой Международной и Азиатской Федерации тенниса региональный турнир. 4 года назад на таком же первенстве Центральной Азии в Ашхабаде туркменские команды мальчиков и девочек заняли 3-е место. В Гаване стартовал Гран-при Международной Федерации тяжелой атлетики. Турнир является квалификационным к Олимпийским играм в Париже 2024 года. Туркменистан на соревнованиях представят 3 спортсмена. В заявочном списке сборной известные тяжелоатлеты Гайгасы Сторяев, Шатлык Шохрадов и Полина Гурьева. Первый в новейшей истории Туркменистана серебряный призер Олимпийских игр. В турнире в Гаване примут участие более 400 атлетов из 72 стран. Рефери ФИФА из Туркменистана Чарамурат Курбанов и ассистент рефери Ахмед Бекназаров обслужат матчи Кубка наций КАФа. Турнир пройдет в Бишкеке и Ташкенте с 10 по 20 июня. В Кубке примут участие сборные Афганистана, Ирана, Киргизстана, Таджикистана, Туркменистана, Узбекистана и Омана. Согласно жеребьевке, сборная Туркменистана сыграет в группе А с командами Узбекистана, Таджикистана и Омана. На сегодня это все. Желаю вам хорошего завершения дня. Увидимся завтра. И не забывайте, что Туркменпортал – ваш самый надежный источник новостей.